Здравствуйте, друзья! Продолжаю Костеревские истории. Наверное, не будет откровением, если я вам скажу, что Мещерская низменность богата озерами, болотами, реками, речушками, всякими канавами, старицами. Воды, в общем, в ней полно. Вот и в наших угодьях было немало озер. Самым большим, конечно, был Светец, Оленье, Круглец, Находное, Верхнее, Нижнее озеро. Клязьме, вообще там по Клязьме старец огромное количество. Речушки, конечно, в основном это было три реки: Малая Ушма, Большая Ушма и Сеньга. Но между ними, естественно, были всякие болотца, низинки, ручейки и прочие водные преграды, которые с трудом можно было преодолевать весной и в осеннюю распутицу. И вот среди всего этого многообразия водных объектов было у нас такое небольшое озеро Окунек. Я знаю, что местные люди, которые там живут, меня сейчас смотрят, и они, конечно, меня в случае чего в комментариях поправят, но для меня это озеро так и осталось загадочным. Была у меня попытка на него проникнуть, так я на него и не проник. Озеро это находится в топе болот, оно как бы окаймлено тремя мелиоративными каналами, получается в треугольнике, и добраться до него на транспорте вообще, по-моему, невозможно. Пешком-то вот я попробовал, тоже очень оказалось. Но во всяком случае, я этот путь не преодолел. Попытался я его преодолеть летом, потому что именно летом мне было интересно посмотреть это озеро. Зимой-то понятно, что на лыжах я мог туда сходить, посмотреть, но зимой мне не особо там было интересно. Интересно было именно летом. Посмотреть его на предмет рыбалки, думаю, окунек, ну может там и окуни какие крупные ловятся. Вот, все это было интересно. Ну и вообще, сами понимаете, да, обследование новых, неизведанных уголков природы, оно всегда манит, оно интересно для охотника, для путешественника, для исследователя природы. Ну вот я на тот момент как раз таким и был, да, наверное, и сейчас таким остаюсь. Только география расширилась. И вот я попытался туда проникнуть. Я посмотрел, естественно, по карте, схеме, где и как оно находится. Навигаторов, понятно, в то время никаких не было. Особо точных карт тоже никаких не было. Все чисто вот как бы на общей карте, да, компас, карта и интуиция. И вот я выбрал себе маршрут, что я, значит, с Круглицы пойду туда на восток по просеке, а потом сверну на мелиоративную канаву и уйду по ней на юго-восток, и где-то там остается совсем небольшое расстояние по лесу. Думаю, ну, если у меня получится, то я это расстояние пересеку и выйду на Окунек и посмотрю. Может быть, даже какую-то лодку туда утащу. Потому что по расстоянию туда идти, в общем-то, ну, тоже километров 5-6 не так уж и много. Если, конечно, не учитывать, что кругом одна вода, мхи, и идешь все время в болотниках по этому мху, как по снегу, проваливаешься, валишься. Ходить вообще там было трудно. Кустарники, кустарнички. Угодья-то не очень такие просматриваемые. И вот я собрался туда. В тот момент я еще жил на базе на Светце. И вот оттуда я пошел. Я оттуда сначала вышел на Круглец. С Круглица по берегу я подошел к просеке, выбранной для маршрута. И по этой просеке уже пошел на восток. Место мне было известное. Этим маршрутом я ходил довольно-таки часто. Выходил на перекресток просек, уходил на юг, проходил вдоль канавы, и потом там мелятничек такой был сосновый. Я по нему выходил на Баженовскую дорогу. Вот я до этой точки запланировал дойти, маршрут был известный, я был уверен, что я туда дойду. Пошел я туда довольно-таки налегке, ну, рюкзачок, да, там бутербродики, что-то перекусить, ружье, собака, лето. Одет довольно-таки легко. И вот я вышел в эту заданную точку перекрестка просек, и дальше мне нужно было как-то вот выходить на эту канаву мелиоративную, чтобы продвинуться поближе к Окуньку. Канаву я эту нашел довольно-таки легко. И даже
определил, что там, я уж сейчас не помню, левый или правый берег по отношению к моему движению был чуть выше. И я вот поэтому, как бы по насыпи-то, да, я по ней и пошел. Думаю, ну по насыпи-то все идти легче, чем по низкому берегу канавы. Алтай у меня бежит вперед, я иду тихонечко за ним, осматриваю угодья, все так вот и думаю, как бы мне вот добраться до этого места и не пропустить вот этот переход от, так сказать, перпендикуляр от канавы к Окуньку. И вот я иду, где-то насыпь все становится ниже, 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 ниже. Алтай у меня тут принялся норок гонять, я их в этой канаве даже видел, там две норки, они тут то туда плывут, то сюда плывут, он их то там покопает, то тут покопает, гоняет их. Моя задача пробраться на озеро. И вот я пробираюсь, и по этой канаве я шел. Я все время так несколько раз повторяю, шел. То есть это долгий очень такой процесс, надеюсь, это понятно. И вышел в такое место вообще заболоченное. И там все завалено вот так вот деревьями, березы старые, сосны старые. Все вот прям вот как паутина все завалено. И дальше я вижу такой бугор, вот прям вот бугор, подъем вверх от этой воды, от этого болота. И сосняк такой на бугре стоит. Понятно, что это может быть какой-то остров среди болот, но заманчиво туда выбраться. Да, вдруг это выход к озеру. И думаю, а как же мне через это болото-то перебраться? И я смотрю, Алтай так у меня шустро, раз по этим деревьям поверху. Тин-тин-тин, как вот эти овчарки-то по бревнам ходят. И он так, дын-дын-дын-дын-дын. Ну что, собака, считай, выросла в лесу, она, все, она там в своей стихии, для нее никаких страхов там не существует. Где надо, она переплывет, где надо, она перебежит, где перепрыгнет. В общем, собака в своей среде. Я думаю, во, он же мне пример показывает. Я сейчас также вот по этим деревьям и пройду, как по мосту туда, на этот бугор. А до этого бугра, ну, там метров 100, не больше. И вот тоже, опять же, неопытность, да, желание есть, а опыта нет. Мне бы срубить какой-то шест, чтобы, идя по этим вот извилинным лабиринтам этих наваленных деревьев, ну, хотя бы упираться на шест. Третья нога, она же для баланса никогда не помешает. Да и мало ли что вообще пригодится. В болото же все-таки перехожу. А про эти болота Шимков мне рассказывал. Он говорил, что там в свое время упала какая-то там, я не знаю, что-то испытывали, какую-то ракету, и какая-то ступень от этой ракеты, или что-то деталь какая-то важная. Короче, она туда в эти болота упала, и ее стали оттуда вытаскивать, и засадили там 2 трактора, вытащить не смогли. Потом, ну, может, врет, не знаю. И, говорит, трактора эти оставили, утром приехали, они, говорит, утонули, вообще там только верх кабинок торчит. Поэтому, вроде, он как, я тебе не рекомендую вообще туда соваться, особенно летом. Разве меня что-то удержало бы в то время? Нет, конечно, никакие предостережения, никакие советы меня не удержали бы. Молодость. Я вот поперся туда. И вот я начал по этому лабиринту пытаться перейти. Собака спокойно бежит. Я вроде как-то так тут перейду. Раз, тут где-то постою. Раз, опять перехожу, опять высматриваю, где мне лучше. И смотрю, лежит такая довольно толстая березина, такая сантиметров 25, наверное, толщиной. Ну, нормально. И вот туда дальше раз и к соснам перейду, к этим. Не в смысле, которые стоят на холме, а лежат наваленные. Понятно, что сосны, они всегда крепче березы, потому что береза внутри коры, внутри бересты, она спревает в труху. Сосна все-таки дерево смолистое, оно будет лежать дольше, чем береза. И вот мне эту березу перейти. Алтай по ней перебежал. Ну, думаю, ладно, попробую я перейти. В Алтае-то там сколько? Ну, килограммов 20 весу, да? А во мне тогда, может быть, было там, я не знаю, 75. По этой березе так аккуратно иду, а подо мной вот прям вот это вот болотистая жижа такая, вот чистое такое болото. И вот просто эти кочки, и вот они как бы с кочку на кочку вот эти падают, упали деревья. И вот я иду по этой березине и прохожу вот над самой этой топью. И в этот момент береза подо мной рушится. И я весь туда и ухожу. И чувствую, меня это болото начинает поглощать. И вот оно меня поглощает. А у меня ружье, я его снял, оно у меня не на плечах, оно у меня в руках.
Я вот пытаюсь вот так вот хотя бы на ружье как-то вот, а оно тоже туда уходит. И я двигаюсь туда вниз и понимаю, что ужас меня охватывает, что я сейчас утону, и меня здесь никто не найдет. Вот, кстати, впоследствии, когда я уже был там в Восточной Сибири, да, ходил по каким-то захлабленным, трущобным, таежным местам, вот это чувство, вот оно меня никогда не покидало, что если со мной здесь что-то случится, то меня просто никто никогда уже не найдет. И вот зародилось-то оно именно в тот момент, вот в этом вот в районе озера Окунек. Я погружаюсь, жижа холодная, лето, вы представляете, лето, а жижа вообще холодная, ледяная. И я в нее вот так вот погружаю все больше, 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 больше. И когда уже казалось, что вот все, ну вот по подмышке я погрузился туда. И я почувствовал, что я ногами стою на чем-то твердом. На чем я там твердым стал? Может быть, на дне, может, на каком-то утонувшем туда когда-то дереве и не сгнившем там в болоте, может быть, на кабине какого-то погибшего там когда-то трактора. Но стою на твердо и понимаю, что ни вправо, ни влево в сторону мне шагать нельзя, потому что если я попал на площадку твердую, значит, мне надо на ней как-то стоять. Я стою и думаю, как я пытаюсь вот так вот шевелиться, а меня все это обтягивает, я не могу, ноги вроде вот так, ноги-то не могу как следует поднять. Мне же надо какую-то опору. И до поваленных этих соседних деревьев я дотянуться не могу. И стоит вот от этой березы на кочке, вот с которой я свалился, стоит обломок. Он стоит от меня, ну, метрах в 1,5, наверное. Может, не от этой березы. Ну, такая вот кочка. И вот береза такая, ну, вот он метр, наверное, высотой, такой трухлявый пень. Я так думаю, это моя единственная какая-то надежда. И как вот мне бы зацепиться бы как-то за него, хотя бы на эту кочку выбраться. Вроде шагнуть вперед, а боюсь. А вдруг я сейчас шагну вперед и дальше начну погружаться. В одну секунду стал осторожным, вдумчивым и рассудительным. Думаю, как же мне быть? Вот я стою, вот так вот. Алтай там, смотрю, бегает по этому бугру, там все, думаю, так вот уже, наверное, может, это и озеро Окунек. Да какое тут озеро Окунек? Мне бы отсюда живым бы выбраться. Стоял, уже замерзаю, думаю, ну что же мне делать-то? Я так-то шевелюсь и вниз не проваливаюсь. А куда шагнуть-то? Страшно. Надо вот за что-то бы схватиться, тогда можно. И приходит мне в голову идея. Я со стороны приклада отстегиваю ремень у ружья. И получается у меня ружье, ремень как кнут у стволов. Я так вперед чуть-чуть подаюсь и пытаюсь вот так ремень вокруг этого захлестнуть дерево. Ничего не получается. Ну никак, он же легкий ремень-то. Я вроде раз, он бум туда, а сюда-то он никак не загибается. Елки, к нему бы что-нибудь бы привязать потяжелее такое. Так посмотрел, ни палок никаких прочных, ничего вокруг меня нет. Думаю, как же мне быть-то? Думаю, и рюкзак бы мне неплохо бы снять. Потому что у меня в рюкзаке есть тяжелый нож. И вот этот нож я могу на этот ремень одеть, застегнуть и нож уже забрасывать. Я тихонечко, значит, ружье вот так вот на голову, зажал его, рюкзак снял сюда, перетащил. Рюкзак-то не тонет, что он? Я его в сторонку положил, нож оттуда достал. К ремню пристегнул. И так вот, раз, оп, и у меня все получилось. Я за этот ремень взялся, нож от него отстегнул, чтобы он у меня куда-то в жижу не упал. Положил его рядом на рюкзак. И таким вот образом я немножко раскачался и стал туда. А он держит. Пенек-то трухлявый, а где корни-то там попрочнее. А мне как раз и надо. Я на уровне этого корня и стою. Я раз, шажочек чуть-чуть сделал так вот, как куриный. Нет, твердое не пропадает. Еще. И на эту кочку я выбрался. Выбрался на эту кочку. Весь сырой, весь в жиже, весь грязный, весь замерзший уже. Лето, а там холодрыга.
Думаю, так, теперь надо как-то отсюда выбираться с этой кочки. Посмотрел, так, и давай прямо ружьем вот так вот тыкать. И нашел там рядом еще одна кочка. Я, в общем, как-то вот подошел к краю, туда перепрыгнул, с кочки на кочку, добрался до сосны. И двигаться я начал уже не в сторону окунька, а обратно в сторону канала. Потому что какие уже тут путешествия-то? Тут уже никаких путешествий. Отсюда надо выбираться всему сырому-то. Хоть куда-то на сушу. А тут я сейчас залезу туда дальше вглубь, а там может еще хуже. И чего? Нет. Попытка, можно сказать, уже добраться до окунька неудачная. Это надо осознать и надо оттуда вернуться. Ну, так я потихоньку выбрался обратно на канаву. Все с себя снял, все отжал, все тут так протряхнул, опять на себя надел. Вышел туда на перекресток этих просек. Там развел костерок. Все это жертв такую приделал, развесил, все посушил, сам тут посидел, отогрелся. Ну, лето, много ли надо, не зима же, да, и не осень, и не весна. Немножко отогрелся, хэбэшка это довольно быстро просохло. Сапоги только что сырые хлюпают. Ну, портянки я просушил, свежие навернул. Там мхом, травой в сапогах все это как-то протер немножко. Вот. Собрался и пошел обратно. Пришел на базу, вечером Шимкову рассказываю, что вот так и так у меня была попытка добраться до окунька. Так говорит, я ж тебе говорил, по какой хрен ты туда поперся-то? Зимой бы сходил да посмотрел. Я говорю, зимой мне не интересно. Мне интересно туда попасть летом. Он, ну, давай, пробуй. Походи, удерживать не буду. Думаю, ага. Если он так говорит, то, наверное, все-таки зря я туда пытаюсь добраться. То есть он с такой с долей иронии и сарказма все это сказал. Думаю, ладно, я как-нибудь сначала туда схожу зимой, изведаю всю эту обстановку, посмотрю, где все-таки получше проходить, и потом туда доберусь. И вот, конечно, так случилось, что не так долго я там работал, и второй попытки пробраться на окунек я уже совершить не смог. Не сложилось как-то. И вот по сей день, в общем-то, я об этом вспоминаю, об этом окуньке, как о территории, которая осталась для меня терра инкогнита, землей неизвестной. Это, пожалуй, единственное место, доступное пешим порядком со Свеца или с Круглица, которое я мог достать своими походами. Но так и не достал. Мне потом один человек рассказывал, что на окунек, в принципе, и дорога какая-то есть, туда доезжают. Я не знаю, возможно, это вот сейчас уже туда как-то можно добраться. Но вот в то время, когда я пытался это сделать, дорог туда не было. Вокруг окунька-то я все время ходил, и никаких дорог туда не было. Вот так вот. Озеро Окунек. Терра инкогнита, земля неизвестная. Но вот эта вот мысль в голове, что в лесу можно, даже в нашем, так сказать, почти подмосковном лесу, можно пропасть и тебя никогда не найдут, это вещь вполне реальная. А что уж говорить о бескрайних просторах Западной, Восточной Сибири, Дальнего Востока. Вот, наверное, это была моя предпоследняя история о том, как я работал в Петушинском районе егерем, инспектором Костеревского заказника. Конечно, многое я не рассказал. Я рассказал только так какие-то памятные вещи. Обыденность своей работы. Что ее рассказывать, да? О том, как мы развешивали гоголятники, строили солонцы, как боролись с браконьерами. А мы с ними все-таки боролись и протоколы составляли. И кого-то там наказывали. Время тогда было трудное, но воли было больше.